Здорово, скорлупа. Здрасте, здрасте. Ну-ка, сыграй что-нибудь, пацанское, дворовое. Сейчас я вспомню только. Короче, не знаешь. Mm-mm. Понятно. Это я тогда забираю вас в качестве компенсации. Так, еще есть деньги? Нету. Слово пацана дайте. Слово пацана, денег нет. Слово пацана. Ну-ка, попрыгайте. Нехорошо старших обманывать. Да я и забыл что-то. Вон, завалялось тут немного. Ладно, трогать не буду, чушпаны. Минута времени, чтобы свалить своего района, если жить хотите. Понял. До свидания. До свидания. Фью. Сюда иди. Привет, пацаны. А вы что так нарядились? Наряжают елку на базаре, а мы уличные пацаны просто приоделись. Деньги есть? Нет. Откуда у меня? Ну-ка попрыгай, чепухан. Не буду я прыгать. Че вам надо вообще? Здесь вопросы я задаю, ты на нашей территории оказался, так что плати деньги. С чего это ваша территория? Не буду ничего вам платить. Ты че, чушпан, не понял? Деньги гоню, ты как врежу. Погоди, не будем мараться. Давай по справедливости. Давай его просто отошьем, чтобы за руку с ним никто больше на районе не здоровался. Точняк, с такими чушпанами лучше не водиться. А то сам чушпаном станешь.